Ребят, всем привет! Опа! Это мое очередное видео. Ну как очередное? Одно из первых, которое, я надеюсь, будет очередным. Опа! Видео на тему, да никакой темы нет. Пробное говорящее видео. Запихнула микрофон под шлем. Даже не знаю, что получится. Но задача у нас такая. Мы поехали в районный центр, город районного значения Юхнов, за пивом. Я нахожусь в отпуске в деревне, а отпуск у меня очень большой. И делать мне просто уже совсем нечего. Я уже начинаю немножко сходить с ума. Поэтому вот придумал себе такое развлечение: съездить за пивом в город Юхнов. Ну, и прокатиться. Тут небольшой ремонт дороги. Очень странный ремонт, но он хотя бы есть. Может быть, когда-нибудь здесь будет автобан. Еще мы попробуем заехать на заправочку. Напомню, что в Калужской области с 15 августа действует режим четные и нечетные номера на заправке. Вот мне интересно, у меня номер четный, а число сегодня нечетное. И вот мне будет интересно, заправят меня или нет. Вообще, насколько я изучал вопрос, касается это только населенных пунктов, заправок, которые находятся в населенных пунктах. Все, что находится вне населенных пунктов, на эти АЗС правила не распространяются. Но проверим. По крайней мере, распространяются ли правила на мотоцикл или нет. Но если небольшая очередь будет, то я смотрел по навигатору. Навигатор говорит, что очередь большая. Но посмотрим. Я думаю, что у него данные некорректные, он немножко ошибается. Вот сейчас мы проедем немножко странненький участок. Дорога вообще, конечно, местами отличная, местами не очень. А не очень это заключается в том, что... Ой, бляха-муха, здесь ямы. Ямы, и их не видно. А это очень опасно. Ладно, на машине. А на мотоцикле это прям беда. Ой, белочка бежит. Потому что вот еще солнышко светит через деревья. Такая вот тень. Ну, сейчас она более плотная, конечно, тень. А вот если днем ехать, то тут все рябит. И непонятно, где яма, где не яма. Приходится очень сильно скидывать. И вот такое. Но можно, конечно, по памяти, но человек я уже не новый. Память меня уже подводит. Особенно после ковида. У кого так же, ставьте лайк. После ковида у меня прям вообще беда. Если у меня раньше была память исключительная, и на лица, и на события, на детали, то сейчас память вообще ни к черту, я имена не могу запомнить. Со мной здороваются, знакомятся, и все, 5 минут я уже не помню, как человека зовут. Это проблема у меня даже на работе. Когда приходишь на какой-то объект, начинаешь общаться с людьми, и все, и уже не знаешь, как обратиться. Там начинается: эй, парень. Вот такая ерунда. Так, ну они уже тут, в принципе, более-менее сделали. Да, конечно, отпуск у меня длинный, потому что я с севером. Отпуска у нас очень большие. Но это, конечно, классно. Но эти отпуска надо чем-то наполнять. То, что вот я приехал в деревню, это все очень замечательно. Деревню я очень люблю. О, 03 регион, даже не знаю, что за регион такой. Так вот. Но хватает буквально 2 недель, чтобы максимально отдохнуть, выспаться, немножко перестроиться. Вот сейчас будет съезд такой небольшой. Оп. А дальше уже начинаются проблемы,
скажем так, в огород я не лезу, это не мой бизнес. Я давно сказал, что это не мое, и, пожалуйста, меня сюда не надо привлекать. Потому что растения чувствуют энергию, и когда без желания человек этим занимается, но я думаю, растения это чувствуют. Одно дело, да, я у себя в городе там посадил яблони около дома, ну, что-то по приколу. Ну и то там двойное назначение, чтобы красиво было, чтобы машины не парковали. Потому что люди у нас, конечно, немножко ходят с ума и чуть ли не к самому дому паркуются. И вот в избежании такой ситуации я высадил небольшую аллею яблонь. Ну, они даже что-то там вроде растут уже, там 5 лет, по-моему, прошло. Каждый год я там чуть-чуть добавлял, в этом году не добавлял. Так, ремонт, пропускаем. Спасибо тебе, Добрыч. Ой, порадовал. И вот поэтому дальше с отпуском начинается проблема, это всегда было. Но раньше у меня не было мотоцикла. Оп, о, эту что, дорогу сняли? Тут меня что-то таскает туда-сюда. Но раньше, во-первых, была неизъезжена наша родина. Имеется в виду, что я не везде бывал. То есть я приезжал спокойно в деревню, отдыхал там буквально 2 недельки, а то и недельку. Все, прыгал в машину и куда глаза глядят. В принципе, объездил я много, я очень доволен, что у меня это вообще получилось, что, так скажем, судьба дала мне такую возможность. Ну, средства и возможность, и время, самое главное. Так, ямки. Блин, а тут прохладно в лесу. Уже и так-то тепло, плюс 20. Поэтому вот сейчас на машине мне как-то не очень интересно. А я напомню, сейчас 26-й год, август, и у нас есть некие проблемки с топливом. Так, кто там, мотоцикла нет? Нет. Есть некие проблемы с топливом. Проблемки действительно есть, отрицать этого нельзя. Это все-таки не ажиотаж, к сожалению, как мы вначале думали. Но ажиотаж, конечно, добавляет сложности ситуации. Вот, по-моему, они здесь асфальт сняли, здесь были ямы. Это прям сейчас даже очень хорошо. Ой, а что я там рассказывал? Я уже забыл. Ой, сейчас. Ой, как хорошо. О, да. Офигели. Вот. Что говорит, что какая-то вибрация на крыле? Ну, никакой вибрации нет. Ну, ребята, вы чего? Так, вот не помню, вроде были ямы, вроде нет. Нету. Все, после 100 никакой вибрации. Ну, понятно, какая-то вибрация все-таки есть. Это же все-таки мотоцикл настоящий. Он и должен вибрировать. Но ничего отталкивающего в этом совершенно нет. Вот где-то 100-110, все, вообще красота. Вот так. Но, как видите, у меня нет ветровика. Я вообще против данной затеи на таком классе, как круизеры. Чопперы, круизеры. На таком классе техники не должно быть никаких ветровиков, потому что она вообще не стыкуется с идеологией этих мотоциклов. Тут же что главное? Ветер, свобода и все. И ты кайфуешь от этого ветра. Тут не нужна скорость. Да, мотоциклы очень мощные. Ну и то, как мощные? Спортоводы скажут, да что там у тебя? 60, 70 лошадиных, 90, ерунда. На 1,5 литра. Но мощность тут совсем другая. В мотошколе учили, что вот первый сезон, ля-ля-ля, 3 рубля. Мощный мотоцикл не берите. Начинайте с малой кубатуры, все такое. Но я человек послушный временами.
серьезную, ответственный. И первый я купил себе Yamaha Dragstar 600, 400 кубов. Классный мотоцикл, ничего не могу сказать. Очень хороший, неприхотливый, вообще никаких вопросов с ним не было. Я пригнал его из Японии. Супер мотоцикл. Один минус — это 400 кубов, которые надоели уже, я не знаю, через месяц, а то и раньше. То есть первый страх, вот, когда я его гнал до дома от транспортной компании. Вот, все, это первый маршрут был, когда мне было немножко страшно, извиняюсь, непривычно, а потом все. Он легкий, как велосипед. Я мальчик большой, 180 сантиметров роста, ну и чуть больше центнера веса. Временами чуть больше сильно. Поэтому в какой-то момент коллеги на работе начали меня дразнить. Якобы Мишка на велосипеде. Говорят, не смотришься на нем, он очень маленький для тебя. Но я так 2 сезона отъездил, мне было все равно, что они там говорят, мне было по кайфу. Но мечта у меня была, это Harley Davidson. Все. Никакой другой мотоцикл я вообще даже не рассматривал, никакой класс, эндуро, всякие эти кроссы, все это чепуха. Ну, она не чепуха. Она для своих задач техника, но для моих задач мне они не нужны. Мне нравится рассекать пространство, ехать далеко и смотреть наш удивительный и прекрасный мир. А вот это там по полям прыгать, это немножко не мое. Я и на работе устаю. И морально, и физически, и всяко разно. Вот хреновый участок. Память сработала. Ой, не знаю, будет слышно меня или нет. Так вот, немножко отклонился от темы. Раз, два, надо немножко телом поработать. Путешествие, время непростое, топлива нет, фиг знает, что делать. Вот на машине, я в принципе могу спокойно, да, на машине уехать куда-нибудь далеко и надолго, а потом вернуться, и мне еще оплатят топливо. Потому что у меня дизельное топливо, я проблем не испытаю никаких. Но на машине мне уже не интересно. Вот мне, конечно, очень хочется это сделать на мотоцикле. Стаж у меня небольшой, ну, можно сказать, только-только. Вот, по-моему, у меня 5-й сезон, или 6-й, или 5-й. Или 6-й. Что-то я подзабыл. В 21 году я сдал. Кто дружит с математикой, напишите там, как правильно, какой сезон. У меня, да, конечно, есть страх. Большой страх. Конечно, автомобильного опыта у меня много, но и то не идеальный. Ну, то есть чему учиться, всегда есть чему учиться. А на мотоцикле пока вообще много чему есть учиться. Я хоть и занимаюсь джимканой, вот у нас мотошкола, она просто красавчики. А ребята, которые там работают, они проводят тренировки по мотоджимкане абсолютно бесплатно для всех. Каждое воскресенье, летом устраивают соревнования. Они, ну, за безопасность езды для них главное, все-таки видно, что для них важно, чтобы люди не только сдали, а еще умели потом, умели ездить. То есть они и учат не конкретно сдать на категорию, а именно учат ездить. То есть понимать дорогу, понимать мотоцикл, учат как бы чувствовать его. Вот, и проводят соревнования как раз вот эти по мотоджимкане. Рима, огромный респект, динамика, Северодвинск, One Love. Вы делаете большое дело. Поэтому вот я не знаю, что делать. То есть, в принципе, нахожусь я сейчас в Калужской области. Ну да, вот можно стартануть в Калужской области. Ну, понятно, что хотелось бы мне, конечно, в Крым, но по понятным причинам это все-таки сейчас не мой маршрут, потому что бак у меня... Я даже не знаю, сколько у меня бак. По-моему, там 15-18 литров. Но я никогда не высаживал его полностью. Я даже не знаю максимальный пробег, насколько у меня мотоцикла хватит.
как-то стрелка очень быстро уходит, топливо. Очень она быстро уходит. Фиг его знает, что с ним. Конечно, и до резерва я никогда не доезжал. Уже есть еще резерв, по-моему, 5 литров, что ли. Но я его никогда не включал. Но в теории, наверное, 200 плюс он должен проехать. В теории. Да, наверное, и на практике. По трассе, если в спокойном режиме, 110, наверное, 200 плюс он пройдет. Но с этими очередями, допустим, до Краснодара доехать, это, блин, да я буду очень долго стоять в очередях и очень часто. А этого не хотелось бы. Так, давайте сейчас свернем на Москву и попадем как раз в город Юхнов. По Варшавскому шоссе. Вроде бы Варшавское, если я не путаю. А если я путаю, извините. Вроде Варшавское. Ну, если нас не заправят, мне, конечно, хватит до дома обратно. Но лучше бы, чтобы нас заправили. Оп. Ой, ну вот сейчас вот, смотрите, вот просто едем. Вот Харлей, да, просто не вот, и все, и пошел. Ой, хорошо. Ой, хорошо. О, какой спорт, да нахер спорт. Вот я уже еду быстрее, чем в принципе надо. Ну и ветер на этой скорости начинает немножко дискомфорта добавлять. А вот 100-110, ноги прямо, все, едешь как на диване просто. Этот звук, о, хорошо, теплый ветер, ой, как ты его ощущаешь всем телом, ветер тебя трепещет. Просто обалденное чувство. А если бы я ехал сейчас с ветровиком, я бы вообще удовольствия не получил, как в машине, так я лучше на машине поеду. А именно круизеры это для ветра. Вот город Юхнов, все, въехали. Озорничать не будем. Откинем что-то. Вот такие дела. Очень сумбурное видео. Никогда не говорил, плана на разговор не было. Так что-то несу всякую чушь. Потому что молчу целый день, поговорить не с кем. Интернета нет. А почему мы еще приехали сюда? Потому что интернета у меня в деревне нет. То есть есть белые списки, они работают. Супер, отлично, скорости отлично. Но, блин, мне там нужных сайтов нет в этих белых списках. YouTube. Я не знаю, как вы, я без YouTube никак. Я там всю информацию получаю по ремонту. Я мотоцикл обслуживал благодаря YouTube. Все смотрел наглядно. Я, в принципе, даже Яндексом или Гуглом не пользуюсь поисковыми системами, потому что зачем? Текст, когда ты заходишь в YouTube, вбиваешь то, что тебя интересует, и все, и там куча видео с твоим вопросом, с твоей проблемой, с любой информацией, все, что хочешь, все есть. Ремонт я делал, дома делал ремонт год назад, но так как я вообще к этому никак не отношусь в плане работы, я смотрел лайфхаки, смотрел, обучался чисто по Ютубу. И сам, в принципе, своими руками сделал охренительный ремонт. А без Ютуба, ну как, я бы кучу ошибок наделал. Я и так-то кучу ошибок наделал. Но благодаря тому же Ютубу я их и переделал. И нашел, что это ошибки. Вот, ребята белорусы, братья, братишки наши. Как бы вас обогнать-то теперь? Братик, ты большой. Но рушать я не буду. Что-то вот так за разговорами незаметно так доехали до Юхнова. Бам-бам, и здесь. Раз, два, три. Я думал, пиво-то, наверное, креветочки надо взять. Потому что что-то все уже надоело. И вот если... вот тут сегодня видосик запишем, завтра придется ехать опять сюда, чтобы залить его в YouTube. Вот такие вот дела. Да и на рыбалочку бы надо съездить. Вообще ощущается, да, что СДВГ есть? Вот.
Давайте глянем, что там у нас. Далеко ли стоят молодцы. А вроде и отлично все. Давайте заедем, если у нас одна 90, а бензина нет. Ха-ха. Или есть? Не вижу. Да, бензина нет. Второй очереди нет. Ну и ладно. За пивом надо. Вау, магнит. Красный, да, против солнца, видите, вот опасность есть, что выезжающие машины с прилегающих территорий, нам их не видно. Им-то нас, кстати, хорошо видно. Должно быть, по идее. Ну ладно. Сразу видно. Разбирается в правильной технике. Так. Ну ничего. Так, вот здесь наш поворот. Здесь наш поворот. А, да. Зубную пасту надо купить. Зубной щеткой. 3 недели зубы не чистил. Это какой-то ужас. Я, конечно, не настолько трошный байкер, чтобы не чистить зубы. Ну, видали, с первого раза нейтралку поймал. Но это не всегда. Так, приехали. Ну что, друзья. Значит, топлива не было. Топлива не было. Но пиво было. Пиво было, все отлично. Оп. Поехали, там сейчас стоят милиционеры. Ой, тормознут, наверное. Ну ладно. Едем домой. Блин, остановит или не остановит? Вот в чем вопрос. Нет, наверное, не остановит. Даже не посмотрели. Ну вот мы выдвигаемся с славного города Юхнов. Хороший городок такой, небольшой. Уютно, я бы сказал. Обосновали его, конечно, москвичи. И живет он, конечно, благодаря Москве. Потому что сюда люди приезжают на выходные. В общем, тут у них дачи, можно так сказать. Ну и плюс стоит город на трассе на Варшавке. Ну, вроде так называется. Ладно. Жарить-то нам теперь надо аккуратно. Когда это еще топливо появится, надо теперь ловить будет. Ну, в принципе,
Данное видео ни о чем. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите свои замечания, с чем согласны, с чем не согласны. Конечно, у меня, наверное, речь будет очень странной, потому что у меня шлем сдавливает мои щечки не маленькие, поэтому немножко, может быть, я говорю